Всем огромный привет, вам повезло, вы удачно зашли. Я готовлю серию видеоподсказок по электрической разводке в своем жилище. От простого к сложному. Как подключить дополнительную розетку, как самому подключить освещение, какие есть короба для защиты электрического провода, назначение автоматических выключателей и их разновидности, что необходимо предусмотреть на кухне и санитарных узлах. В окончании сборка распределительного щита. И для того, чтобы это видео было малость полезным, рассмотрим, как закрепить разболтавшуюся розетку или выключатель в существующем подрозетнике. Обязательно перед началом работ отключаем электричество и проверяем его отсутствие. Итак, у вас дома разболталась розетка или выключатель на стене и не держится в своем подрозетнике. Рассмотрим два варианта, что можно сделать в данном случае. В первом варианте, если у вас стандартный подрозетник и появилась такая болтанина, что мы делаем? Скорее всего, вот эти шурупы в данной установке не использовались. Нужно их выкрутить. Ослабили наши фиксаторы. Устанавливаем, чтобы ножки не болтались. Оденьте сюда резинку. Розетку обратно. Фиксируем лапками, разжимаем наши фиксаторы и закрепляем шурупами, которые идут обычно в комплекте. Если такого шурупа недостаточно, самореза, возьмите другой, возьмите мебельный, возьмите длиннее и фиксируйте с одной и с другой стороны. И все. Также точно и выключатель. Во втором варианте, в этом варианте у вас или большой подрозетник, или же еще установлен тот старый металлический с изоляцией внутри. Что в этом случае делать? Все очень просто. Под каждую ножку добавляете упор, не горючий, не металлический, пластик. Вставляете обратно на свое место и фиксируете. Следите за каналом, мы готовим видеоподсказки по электромонтажу, уверен, вам пригодятся. Всем добра, здоровья и мирного неба!